Так, коллеги, всем привет! Занимался с фотончиком, восстановил вот эту вот штуку. Вот она пошла обороты набирать. Ну, очень она уж неудобная. То есть по факту, как бы это все дело показать-то. Под педалькой газа приходит тросик. И начинает эту педальку газа прижимать. Вот. У меня это хозяйство было банально вон там, выскочила она. Так, ну здесь с телефоном точно 100% не подлезть. Ну, сами представляете, какого руками туда лазить. В общем, счастью моему нет предела, что это дело победил Ядрит Мадрид. Хочется и вам показать. То есть там делов-то на самом деле, ну, нет ни шиша. Вот за всем этим педальным узлом, вот этот трос уходит вверх, вот это вот есть регулятор так называемый холостого хода или прогревочный регулятор. Вот, вон оно. Есть, вот сейчас я его кручу на увеличение оборота, и он подтягивает, вот уже явно пошел, подтягивает и прибавляет оборотики. Так, ну ладно, на сегодня хорош. Потом в перспективе надо еще и ФУ побороть, электрофакельное устройство. Что-то у меня о нем никаких напоминаний и позывов нет. Так, ладно, всем всяческих удовлетворений. Ой, успехов и ни гвоздя, ни жезла.